Так, попытка записать стуки в районе торпеды. Вот такие скрипы уже с утра идут с задней двери. Непонятно откуда. 2 дня как появились. Вот стучит что-то, как крышка от заслонки под торпедой. И непонятно, что это. Что там может стучать? Непонятно. То стучит, то не стучит. То скрипит, то не скрипит. Скрип сзади появился тут тоже.